Это подношение я хотел бы сделать от учеников, ваших учеников, которые работают над проектом Гуранга Пресс. Который занимается публикацией, изданием ваших книг. И в этом году мы хотели бы предложить вам сразу несколько книг. Ну, это, прежде всего, это книга ваших лекций, которая называется «Милость в наставлениях». Вторая книга – это книга ваших писем. Третий выпуск на русском языке. Также книга Вьясапуджа с подношениями ваших учеников на английском и на русском языке. Также мне хотелось несколько слов тоже сказать. Вот эти первые книги, книга писем, книга лекций, то есть это проект Гуранга Пресс, он уже как бы, это плод усилий двухлетней работы преданных. Вот мы наконец сделали такое первое подношение. Хотя, если посмотреть по большому счету, что означает наше поклонение? В Бхагаватам, по-моему, приводится такой текст, где говорится, что ганги поклоняются с помощью воды ганги, солнцу поклоняются огнем. И таким образом, что делаем мы? Мы тоже предлагаем, в принципе, то, что уже сделано по большому счету вами. Это ваши книги, это ваши лекции, которые вы начитали. Вы нас постоянно вдохновляли. И вы даже редактировали эти лекции. Вы сами составили этот выпуск книгу писем. И в конечном итоге, в конце концов, вы даже окупили третью часть этих книг и сделали, чтобы снизить цену на эти книги. Чтобы все ваши ученики получили эту возможность. Поэтому вчера вы на лекции приводили очень прекрасный пример из лекции Шрилы Прабхупады во время Радха-ятры, в которой говорилось о том, что представляет наше само собой служение. Господь Джаганнат, Он сделал все уже, Он творит Вселенную. Все, что мы делаем, это просто шанс, который дает нам Господь, чтобы мы занимались служением. И, в принципе, все, что это наше подношение, это просто наше... Вы нам просто предоставили эту возможность служить вам таким образом. А что касается непосредственно самой книги, это, в принципе, это вся ваша работа. Это все ваши усилия. И в конце, как обычно, по правилам построения молитв, обычно просят милость, благословение. И я хотел бы попросить благословения для преданных, которые занимаются изданием ваших книг, ваших лекций, в том, чтобы продолжали давать этот шанс, эту возможность каждый год предлагать эти книги снова и снова. И позволили нам участвовать в миссии распространения сознания Кришны таким образом, в проповеди, помогая вам в проповеди сознания Кришны, печатая и издавая ваши книги. И я знаю, я недавно читал журнал, который подготовила ваша ученица Ниранджана. Там приводится история, в которой вы рассказываете, что один астролог предсказал, что вы напишете очень много книг. И я надеюсь, что вы будете давать нам... Я имею веру, что у нас будет очень много возможностей сделать для вас такое важное служение. Шри Свами Гуру Махарадж ки!
сейчас непосредственно начнется часть, когда будем преданно уточнять отношения. Первым, кого я хотел бы попросить решать отношения, мы начинаем с старших учеников Гуру Махараджа, которого был куратором. Первым я хотел бы попросить Вибхути Шакти, кого счастье отношения. Дорогой Гуру Махарадж, Ниранджана Свами, я смиренно склоняюсь перед ваших лотосных стоп. Вся слава вам, вашему божественному и Богу, учителю Шри Прабхупаде. Бхагавадгите материальный мир описан как анитьям асукхам локам, временный, полный страданий. Из-за этого он становится источником многочисленных трудностей. Чтобы преодолеть трудности материального существования, необходимо быть сильным человеком. Обусловленные души впитывают эту истину с молоком матери. Но когда Шри Прабхупаде приходили трудности, которые казались непреодолимыми, он смеялся, и его смех был подобен лепесткам роз. Сила преданного смирения и терпения. Смирение означает никогда не считать себя достигшим совершенства и осознавать свою полную зависимость от Верховного Господа. Терпение означает никогда и при каких обстоятельствах не оставлять служение Кришне и Вайшнава. Это возможно, если человек всем сердцем привязан к чистому преданному. Чистый преданный – это сокровищница богатств, которая неверным людям, ослепленным жаждой материального чувственного счастья. Иллюзорные богатства материального мира сводят людей с ума, а богатство духовного мира приводит людей в чувства. Несколько лет назад я решил познакомить с вами человека из сильных мира сего. Я прожил с ним уже несколько лет и знал, на что он был способен. Он обнимается с славными Аравией, дружит с принцем Судовской Аравии, советник Папы Римского целовал в руки, а христианских священников хватает инфаркт, когда он высказывает свои суждения о священных канонах. Этот человек, если говорил что-то хорошее только о себе, и если считал кого-то лучше себя, это только самого себя, но только завтра. Это был типичный элемент директировавшего человеческого общества опытоувеличительным стеклом. Это была очень интересная встреча, хотя на вас она не произвела никакого впечатления и не вызвала никаких чувств, кроме осторожности. Вы говорили о религии, о себе, движении сознания Кришны, принимали просад. Холеное похвальство выходило из моего друга, как воздух из надувного шарика. В конце он сказал: я хочу следовать вашему наставлению. Все присутствующие восприняли это как шутку, но когда я провожал его, я заметил, что эта встреча оставила в его сердце сильное впечатление. Когда он пришел на праздник, он слушал лекцию и принимал просад. Я задавал ему вопросы о политике, и когда он мне отвечал, он остановился. Он видел ваши изображения на мешочке с четками имени настоящего преданного. Он понял кровь, глаза его расширились, и он очень нежно произнес: «О, духовный учитель». Прошло много лет после встречи, а его глаза выражали, что глубоко в своем сердце он уважает и любит вас. Сейчас он любит преданных, любит просад, любит меньшего Прабхупады. Я думаю, что очень скоро он пойдет воспевание святого имени. Есть еще один случай. Недавно преданный, общение с которым я всегда старался избегать, потому что он интригант от рождения, попросил меня посидеть с ним в нашем кафе. Он сказал: знаешь, Вибхути Шакти, в своей жизни я критиковал всех. Не критиковал, наверное, только дьявола и Иисуса Христа. Ниранджана с вами, святое сердце. Я подумал, что вы непостижимы, как непостижимость силы любви к Кришне. Я почувствовал, что очень хочу, чтобы мое сердце потекло к вашим лотосным стопам. Я почувствовал, что вы очень нужны нам всем. Вы нужны всем людям, как солнце, под лучами которого зарождаются и растут драгоценные камни. Ваша сокровищница полна богатств, без которых весь мир остается жалким и нищим. Богатство общества преданных не миллионов долларов, не многоэтажных зданий, а в непостижимой силе любви к Кришне, силе терпения и смирения, которые плавят каменные сердца. Шрила Прабхупада создал Искон как банк сокровищ, хранилище несметных богатств. Он напечатал миллионы книг как чеки и сделал каждого обладателем этих сокровищ. А
храните сокровища Шрилы Прабхупады. Вы настолько искусно храните их, что каждый, даже того не ведая, становится их обладателем. Дорогой духовный учитель, возьмите, пожалуйста, мою жизнь, если она что-то значит. Я не могу быть искусством. Я хочу служить вашей миссии, даже если я недостоин крепиться вашего внимания, вашей милости. Ваш дорогой душа даст. Мой дорогой Гуру Махарадж, пожалуйста, примите мои смиренные поклоны и божественные гули ваших лотосных стоп. Слава Шри Прабхупаде. В этот благословенный день вашего явления, мне хочется процитировать каждую произнесенную вами лекцию, фразу, предложение, слово. Они всегда звучат как продолжение божественных страниц книг Шрилы Прабхупады. В таких книгах Шрилы Прабхупады в них нет ни одного слова, возвращающего нас в мир самообмана. Это звуки брехат преданки, пробуждающие наши сердца в сокрытной яме, от прикосновения с которыми проявляется сознание. Вот это то, что может дать прибежище. Нектар, которого мы всегда так жаждем. И капли этого нектара столь целебны и сладки, когда после бесконечно долгих попыток тяжело больному не удается поймать какую-то каплю, она спасает мне жизнь. Цитата из лекции Гуру Махараджа. Мы можем создать множество искусственных прибежищ. Мы можем попытаться строить большие организации, множество храмов, организовать множество различных вещей. Но истинная сила – это прибежище, которое можно найти в движении сознания Кришны, находится в сознании Кришны. Вы часто рассказываете о одной из игр Господа Ниранджаны, как он носил восславление Господа читания у себя на голове. Нет сомнения, что вы следуете по стопам изначального духовного учителя. Соприкасаясь с вами, можно почувствовать вашу глубокую погруженность в его настроение слуги Шрилы Прабхупады. Вы всегда думаете о том, как выполнить приказ, данный вам Шрилой Прабхупады. Я вспоминаю блаженный момент, когда впервые встретив вас, будучи одним из тех, кого бы ты не встретил, услышал, поклоняйся Кришне, воспевай имя Кришны, сделай Кришну своей жизни. Звуки ваших слов были столь искусно чисты сострадательны, что им удалось проникнуть сквозь миллионов жизней, накопленных своим невежеством, и ворваться в мое закаменевшее сердце. Так ваша любовь к Шриле Прабхупаде спасла мне жизнь. Цитата из лекции Гуру Махараджа. Я должен помнить наказ Шрилы Прабхупады, продолжать помогать вам на вашем пути обратно к Богу. Таков груз ответственности, который возлагает на меня указание Шрилы Прабхупады. Достаточно ясно я осознаю, что в моем служении еще нет любви и преданности. Но несомненно, что ваши наставления стали источником моего понимания, что милость Кришны, возможность заниматься преданным служением бесценный дар. Это понимание приходит от вас не как сухое философствование. Не всегда присутствует ваша божественная милость, сила, импульс, позволяющий продолжать и выполнять это служение. Если у преданного, цитата из лекции Гуру Махараджа, если у преданного есть Кришна, он обладает самым ценным даром, который может дать другим. Это вас. В источнике личного наслаждения в главе описания осени Шрила Прабхупада дает описание высочайшего мистического таинства, которым он владел в совершенстве. И он пишет: во время сначала дождей все живые существа на земле, в небе и в воде освежаются в точности, как те, кто посвящает себя трансцендентному любовному служению Господу. Мы на практике испытали это с нашими учениками, членами Международного общества сознания Кришны. Прежде чем стать нашими учениками, они казались грязными, хотя от природы обладают прекрасными чертами. Из-за того, что они не знали о сознании Кришны, они казались грязными и несчастными. После того, как они обратились к сознанию Кришны, они кажутся сошедшими прямо с воздуха. Так много свидетельств, как вы, Гуру Махарадж, обладаете тем же искусством совершать чудеса. Шрила Прабхупада говорил: чудо состоит в том, что я принес послание читанию по кругу. Как вы сражаетесь за каждого грязного и несчастного? Потому что вы видите, как совершенной законной форме они жаждут любить Кришну. Наш каждый, даже самый незначительный порыв что-либо сделать для Кришны, вы всегда
всегда умеете оценить, усилить, вернуть на фоне желания продолжать и совершать больше служения. Таков принцип любовного обмена между духовным учителем и учеником. Цитата из версии Гуру Махараджа. Как правило, мы хотим ответить взаимностью, когда мы получаем что-то замечательное от духовного учителя. Такова суть преданного служения, взаимообмен. Свою лекцию на прошлой Вьясапуджи вы заканчиваете словами: «Я буду продолжать давать вам импульс, отвечать мне взаимностью год за годом, потому что нет более великого дара, который я мог бы дать вам». Эти слова очень глубоко вошли в мое сердце. Вы утверждали вечность наших отношений, источник прибежища, которое позволит служить миссии Шрилы Прабхупады и принять участие в трансцендентных играх Господа-читания. Мой дорогой Гуру Махарадж, пожалуйста, позвольте мне всегда развивать такое умное настроение и оставаться в нем у ваших опытных слов, всегда надеющийся быть вашей вечной судьбой благословенным для него. Совершенство. Еще один проходит год, и нет теперь иного счета. Меня уверенно ведет рука незримого пилота. Я все еще учусь ходить, ухабы, камни, гололед. Мне нелегко на том пути. И так проходит снова год. А может, просто нужно плыть, куда прибьет течение? Душа берется и скорбит, не запаслась терпением. Вот лодка снова крен идет, и сердце замирает. Все та же сильная рука меня опять из Бога спасает. А может, просто в лес уйти, подальше от людского гамма, покой и мудрость обрести, забыть, очиститься от камня. Но вот беда, лесу пожар, огонь со всех сторон пылает. Зову на помощь и меня, рука который раз спасает. О ты, надменная душа, пропитанная крайностью пороков, то гордость, глупость, то слеза, питающая из низменных истоков. О ты, чудовище клеймо, в одежде святости родишься, тебе не скрыться все равно, еще не раз ты увидишься. О ты, ничтожнейшая пыль, тебя измучили желания, как бесполезная ковыль, ты сносишь здесь одни страдания. Ну все, довольно притворяться, себя обманывать постом. Вон та рука, пора предаться, она тебя зовет домой. Не нужно больше испытаний, с воды до полыми бегом. Брось якорь самых светлых знаний себе и тем, кто не знаком. А та рука, она всесильна, под прочным прабхупадиным зонтом, и милостью давит она обильно, кто здесь нашел защиту в нем. Еще один прожитый год, что предложит мне Гурудеву? Не забегая наперед, глаза поднять к нему не смею. И нет беспримесной любви, надежде тянутся к вам руки, да только боль, как вы ушли, и не ушли, тоска разлуки. Мне очень неудобно, очень неловко, очень стыдно, что книги подношений нет моего письма. И обычно в день Вьясапуджи обычно я ничего не читаю, часто моих писем нет, книги подношений. И даже зачастую нечего предложить Гуру Махараджу, когда я подхожу за картом. Но сегодня потом, так или иначе, может быть, я просто должен предложить хотя бы несколько слов. И тогда я села в уголок и набросала несколько слов. А потом вспомнил, как преданные обычно говорят, что когда мы предлагаем Гуру Махараджу свое подношение, то
очень важно, чтобы мы не говорили про себя, а говорили бы о Гуру Махараджи, прославляли бы его. А я подумал, я отмечу по абзацу, где про себя, где про вас. И когда я отметил, то все получилось про себя. Когда я отметил, то все получилось про себя. Я опять пошел. Я читал в книгах Шилы, что религиозные принципы находят прибежище в поведении чистого преданного. И я каждый день и в течение всей моей жизни среди преданных я убеждаюсь в том, что вы являетесь совершенно удивительным, совершенно примером. А однажды я пришел к вам на Даршан и сказал, у меня есть важный вопрос. И вы посмотрели на меня, сказали, ну хорошо, давай. Я сказал, Гуру Махарадж, я повторяю Махаранджу уже 6 лет, но ничего не чувствую. Ничего не знаю. И вы засмеялись. И сегодня, Гуру Махарадж, я могу сказать, я повторяю Махаранджу уже 10 лет. Но до сих пор я не знаю, в чем смысл жизни и где Кришна. Когда дети играют друг с другом, бывает, что они задают друг другу вопросы, или, например, детям кто-нибудь задает вопрос, и зачастую они не знают, как ответить на этот вопрос, но тогда они говорят, я не знаю, но мой папа знает. И когда я спрашиваю себя о смысле жизни, или когда другие спрашивают меня об этом, то единственное, что я могу им ответить, это то, что я не знаю, но мой вечный Отец, мой духовный учитель, он знает. И поэтому я спокоен. И также в одной книге я прочитал, что истинный духовный учитель, истинный духовный учитель это не тот, кто освобождает карманы своих учеников от денег, но тот, кто освобождает их сердца от материальных желаний. И когда я это прочитал, я подумал, да, мой духовный учитель, он именно таков. Он освобождает мое сердце от материальных желаний. Но потом я пришел в небольшое замешательство. И я стал размышлять над своей жизнью и над тем, чего я достиг, придя к преданным, живя среди преданных. Я подумал, да, все выглядит так, что в этой жизни я не стану великим спортсменом, поэтом, музыкантом или художником, директором банка, профессором медицины или капитаном корабля. Похоже, также я даже не стану следствием, сторожем, сантехником или дворником. Или дворником, сантехником или дворником. И похоже, что эта жизнь, она окончательно испорчена. Материальном отношении. И виной этому этого. И мне не остается ничего, как, в общем, предложить эту испорченную никчемную жизнь. Я вспоминаю, как один из преданных пришел к вам на Даршан, один из ваших учеников, и он сказал вам,
Я хочу быть вашим слугой до конца жизни, всю жизнь. И вы посмотрели на него строго и сказали: а я готов служить Шриле Прабхупаде жизнь за жизнь. И ты предлагаешь мне только одну жизнь, а как насчет следующей? А также я помню, как один из преданных прославлял вас. А вы повторяли: я просто собака Шрилы Прабхупады. Я просто собака Шрилы Прабхупады. Я лично принадлежу Шриле Прабхупаде. И сегодня единственное, что я могу предложить вам, это несколько слов и мое, я надеюсь, искреннее желание и также просьбу позволить мне оставаться вашей собакой, рождение и возрождение. Ваш ученый ученик Ашвасина. Я прошу прощения за то, что не смог писать. И даже это как бы стало одной из причин, что я не сделал это, не написал подношение, и как бы это также моя вина. Но у меня есть оправдание, то, что это подношение, как сказал Шасен, перечеркнуло бы его и перечеркнуло бы все мое подношение, поскольку я говорил бы только о себе. И никоим образом мы не прославили бы нашего Верховного Учителя. И как бы такое спонтанное, но в то же время я хочу попросить нашего Гуру Махараджа обратить внимание на такой простой факт. Но с одной стороны он простой, с другой стороны, мне кажется, не очень. Посмотрите, сколько преданных в этом зале. Мы также знаем, что вы путешествуете по 1/6 суши, и многие завидуют даже этому. Я стал невольным свидетелем этого. Я также знаю, что ваша проповедь, она направлена на то, чтобы каждый член нашего общества почувствовал себя личностью и очень стремился служить лотосным стопам духовного учителя и Шри Кришны. И таким образом, иначе как бы тогда можно было бы объяснить столько преданных в этом зале? Также многие из нас знают, что первый стих, который звучит «Самсара Дама, Лалита Лока», многие знают смысл этого стиха. И вы являетесь тем самым, кто спасает из пылающего пожара материального существования. Иначе как можно было бы объяснить только преданных в этом зале? Также мы знаем одну историю, ее сегодня упоминали, но еще раз хочу ее повторить. О Наде Муни и охотнике Бегаре. Эта история широко показывает миссию духовного учителя, его значимость в жизни ученика. И вот сегодня мы здесь. Иначе как можно объяснить только преданных в этом зале? На этом я хочу закончить. Вьясапуджа ки!
Свами Вьясапуджа. Go ahead. Насколько может туда? Is everyone in who's coming in? Все уже вошли, или еще там много людей преданных осталось? Please, if you're coming in, come in. If you're not coming in, Пожалуйста, не стойте на проходе, если входите, то входите. otherwise close the door. Потому что там преданные просто. If the door was someplace else, then it wouldn't make any difference when I'm facing the door, so it's very distracting when people are going in. Обычно хорошо, когда дверь она в каком-то углу расположена, а когда Гуру сидит, и дверь прямо перед ним, это так очень сильно отвлекает, потому что люди постоянно входят, выходят. Om Jnana-timirandasya Gnananjana Salakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Namaha Mukam Karoti Vachalam Bhagum Gayate Garim Yakripatamaham Vande Shri Om Vishnu Hidaya Krishna Kristaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swami Nityanami Namaste Saraswati Devi Gauravati Charanti Nirvishesha Shaniyogi Pasachane. It may look like you have a lot here, but actually, they're just a lot of quotes. Это может выглядеть так, что у Гуру Махараджа очень много есть, что сказать, но в действительности есть только пара цитат. And I'm going to be referring to many of these quotes in the course of this talk. И Гуру Махарадж будет обращаться к ним в то время, когда будет говорить. I wanted to begin by reading from one letter Srila Prabhupada written in 1968. И Гуру Махарадж хочет начать с прочтения одного письма, которое Шрила Прабхупада написал в 1968 году. And this letter somewhat sets the mood or the tone of what I wanted to speak about today. И это письмо, оно показывает такое настроение, о котором сегодня Гуру Махарадж хотел бы сказать. This letter, along with another quote, which I'll also read just after that. И это письмо вместе с другой цитатой, которую он также прочитает после. Specific theme is about gratitude. Особенная тема вот этих цитат – это благодарность. And Srila Prabhupada himself expresses gratitude in many places in his books and in personal dealings with devotees. И Шрила Прабхупада очень часто выражает благодарность во многих местах в своих книгах и лично общаясь с преданными. So someone may say, wait a minute, why are we reversing this process of gratitude? That Vьясапуджа is the day that the disciples offer gratitude to the spiritual master. И мы можем подумать, подождите-ка, почему мы все переворачиваем? Вьясапуджа, ведь это же такой день, когда ученики выражают благодарность духовному учителю. Но сейчас мы говорим о том, как Шрила Прабхупада выражал благодарность. And it's true, and that is one of the reasons behind Vьясапуджа. И да, это правда, одна из причин, одна из причин собраться в этот день Вьясапуджа, она именно такова. As we have already heard, many moving offerings made by different disciples.
Как мы offerings of gratitude. слышали, много подношений, таких, которые трогают, и они были сделаны учениками, и преданные выражали свою благодарность. Apparently for something that I have done, which has enabled them to gain strength in the process of Krishna consciousness and devotional service. Безусловно, это благодарность за нечто, что я сделал, и благодаря чему у преданных есть сила следовать процессу преданного служения. But now, after sitting and hearing all that, Но сейчас, после того, как я сидел и все слушал, my hope is to somehow reverse the process. я надеюсь в какой-то степени вернуть это. And my reason for doing that is explained very nicely in this letter by Srila Prabhupada. И причина, по которой я это делаю, она очень хорошо объяснена в этом письме Шрила Прабхупады. Srila Prabhupada states, Шрила Прабхупада говорит: please accept my blessings. пожалуйста, примите мои благословения. I beg to acknowledge receipt of your letter dated October 10th, 1968. Я получил ваше письмо, датированное 10 октября 1968 года. And I am so much grateful to you for your kind sentiments for me. И я очень благодарен вам за ваши добрые чувства по отношению ко мне. It is all Krishna's grace Это все милость Кришны, that he has sent such a nice assistance to me что Он послал мне таких замечательных помощников for executing the mission of my spiritual master. для того, чтобы я выполнил миссию своего духовного учителя. Personally, I am a non-entity. Personally, I am a non-entity. Non-entity. It's a very important word. I'm nobody. A non-entity means somebody that doesn't exist. Nobody. Шрила Прабхупада говорит: лично я не представляю из себя ничего. I have come here in the order of my spiritual master. Я прибыл сюда, следуя наставлению, следуя приказу моего духовного учителя. And he has kindly sent all you boys to assist me. И он милостиво позвал мне всех вас, юношей, для того, чтобы помогать мне. The letter was addressed to boys. There's no discrimination. Письмо было отправлено юношам, то есть не думайте, что здесь дискриминация. I'm sure if it was addressed to everybody in the yatra, he would have said boys and girls. То есть я Гуру хорошо уверен, что если бы это письмо было адресовано всем преданным ятре, то Шрила Прабхупада бы сказал юноши и девушки. So whatever is being done, there is no credit for me. И все, что было сделано, в этом нет моей заслуги. But all the credit goes to my spiritual master. Но вся заслуга принадлежит моему духовному учителю. Because he has arranged everything. Потому что он все устроил. And I am simply to abide by his order. А я просто следую его приказу. So Prabhupada in this letter is saying that actually I'm very grateful to you for helping, that Krishna has sent such nice people to us, nice assistants to help me. И в этом письме Шрила Прабхупада говорит, что он очень благодарен и за то, что Кришна послал ему таких замечательных помощников. So in this letter he's expressing his gratitude for all those assistants who have come to help. И в этом письме он выражает свою благодарность всем помощникам, которые помогают ему. And expressing his gratitude to his spiritual master. И Шрила Прабхупада выражает свою благодарность своему духовному учителю. Because he says that my spiritual master has arranged everything. Потому что он говорит, что мой духовный учитель, он все это устроил. And somewhere I'm in between. А я где-то между этим. But I'm not. Но я никто. That's Prabhupada's mood in this letter. Вот таково настроение Шрила Прабхупады в этом письме. Next quote also is relevant. Следующая цитата также очень важна. It's also contained in a letter from Srila Prabhupada. Это также из письма Шрила Прабхупады. He says, but I think you are developing things nicely already. Шрила Прабхупада говорит: я думаю, что вы уже все достаточно хорошо организовали и развиваете.
You are one of my senior disciples. Ты один из моих учеников, And you know these things already. и ты уже знаешь, как все эти вещи делать. Only you are a little humble, so you have said like that. И ты достаточно смиренен, и поэтому ты все так делаешь. Yes, even the devotee doesn't care a pinch for even Lord Brahma, Lord Shiva, like that. Даже если Doesn't care for even Lord Brahma, Lord Shiva. даже если преданный совершенно не заботится о Господе Брахме или Шиве, Because devotees are the most exalted personalities as the servants of Krishna. это потому, что преданный является наиболее возвышенным среди слуг Господа Кришны. Still, they think themselves lower than everyone. В то же время они думают о себе как о тех, кто находится ниже всех. And that humble attitude is their credit. И вот такое смиренное настроение, в этом их заслуга. What credit is there for someone who is himself actually lower than everyone? И в чем же заслуга того, кто сам находится ниже всех, But he claims that he's better than everyone. но в то же время он заявляет, что он лучше других. Or even he may claim that he's lower than everyone. Или, например, даже он может заявлять, что он ниже других. Still, what is his credit? Все же, в чем же его заслуга? But the devotee, being the topmost grade of living entity, Но что касается преданного, он, будучи высочайшим среди живых существ, when he gives all credit to others and takes no credit for himself, занимая высочайшее положение, когда он отдает заслугу другим и не берет, не приписывает ничего себе, that is his credit. тогда в этом его заслуга. Thank you very much, along with your good wife, for helping me in this way. Спасибо большое тебе и твоей супруге за вашу помощь. So, another very important point. Итак, здесь также очень важные моменты в этом письме. That a devotee is one who's always anxious to give credit to others and not take credit for himself. Преданный – это тот, кто всегда беспокоится о том, чтобы заслуга принадлежала другим, но сам не приписывает себе ничего. So, Srila Prabhupada in these letters he has a way of diffusing any credit. Шрила Прабхупада таким образом в этом письме он как бы разрушает, отказывается от всех заслуг, которые относят к нему. If any credit is given, he doesn't let it stick. He doesn't let it stick to him. То есть какую бы заслугу не приписывали Шриле Прабхупаде, он не хочет, чтобы это приставало к нему. He immediately diffuses it and places it someplace else. Он сразу же как-то от этого отказывается и отдает это другому. And he describes that that's a devotee. И он описывает, что вот такой преданный. Within his mind, within his heart, he's always giving credit to others. В своем уме, в своем сердце он всегда считает, приписывает заслугу другим. And he says, what is the credit of a person who's lower than everyone, but he thinks he's greater than everyone? И преданный думает, в чем же заслуга того, кто ниже всех остальных, но думает, что он выше остальных? Or even if he says he's lower than everyone. Или даже если он говорит, что он ниже других. If he's actually lower than everyone, Если он действительно ниже, чем все and остальные, he says he's lower than и everyone, он говорит, что он ниже остальных, what is his credit? в чем его заслуга? Who is the person who is actually worthy of credit? Тоже та личность, которая действительно, которой можно приписать эту заслугу. And Prabhupada says here, when he gives credit to others and takes nothing in way of credit for himself. Шрила Прабхупада говорит тому, кто ничего не ожидает для себя, но сам все отдает другим, всю заслугу приписывает другим. And then how does he end his letter? Тогда как Шрила Прабхупада заканчивает это письмо? Thank you very much Спасибо большое for helping me in this way. за то, что вы мне так помогаете. There are so many letters where Srila Prabhupada actually has this sentence. В действительности есть очень много писем Шрилы Прабхупады, в которых вы увидите такое же предложение. He always says, thank you very much for helping me push on this movement.
И Шрила Прабхупада говорит: спасибо вам большое за то, что вы помогаете мне продвигать это движение. This is gratitude. И вот в этом благодарность. And he's always very eager to express this gratitude. И Шрила Прабхупада всегда полон желания выразить эту благодарность. Every single lecture that Srila Prabhupada ever gave, Любая лекция, которую мы возьмем из тех, которые дал Шрила Прабхупада, what were his last words? каковы были его последние слова? Can anybody tell me? Кто-нибудь может сказать? Thank you very much. Спасибо большое. Every single lecture. Каждая лекция. Prabhupada did not give one lecture he didn't end it with thank you very much. Шрила Прабхупада не дал ни одной лекции, которую бы он не закончил этими словами. I was Спасибо looking at this большое. yesterday Вчера Гуру Махарадж искал, because I have all of Srila Prabhupada's lectures. у него есть все лекции Шрила Прабхупады. And one after the other. И Гуру Махарадж просматривал одну за другой все лекции. There wasn't one lecture И там не было даже одной where лекции. the last words were not thank you very much. Последними словами, которые бы не были эти слова. Спасибо большое. You think that was just a ritual that Prabhupada, Как вы думаете, это просто ритуал, которому следовал Шрила Прабхупада? something that he just ritualistically did at the end of his lecture? То есть просто кто-то так, такая традиция заканчивать эти лекции? He was grateful. Нет, он был исполнен благодарности. What was he grateful for? И за что он был так благодарен? We spoke about this yesterday a little bit. Вчера мы немного говорили об этом. He's grateful for those who came to hear. Он был благодарен тем, кто пришел слушать. Felt very, very grateful because he saw this as service. И он был очень благодарен, потому что он видел это как служение. And therefore, because they've come to hear, they're engaging in service to Krishna. И поэтому, поскольку они пришли слушать, таким образом они заняты в служении Кришне. Therefore, when he finished his lecture, Поэтому, когда он заканчивал лекции, he was thanking them. он благодарил их. Why was he thanking them? И почему он их благодарил? He was thanking them because, thank you because you're still sitting here. Он их благодарил, потому что они оставались там. And you listened to what I had to say. Они сидели там и слушали то, что он говорил. He felt gratitude. Шрила Прабхупада испытывал эту благодарность. Because he knew that if anybody was hearing nicely about Krishna, Потому что он знал, что если кто-то хорошо слушает о Кришне, they're not ordinary soul. то тогда такой человек — это необычная душа. They've come to hear something. Они пришли, чтобы нечто услышать. And therefore Prabhupada felt grateful he felt grateful even for that little service they rendered by coming to hear. И Шрила Прабхупада поэтому был благодарен всем даже за это незначительное служение, за то, что они пришли, чтобы слушать. This is a quality of a devotee. Таково качество преданного. It is actually one of the qualities of Lord Krishna. В действительности это является одним из качеств Господа Кришны. Even the Supreme Personality of Godhead manifests the qualities of gratefulness. Даже Верховная Личность Господа проявляет вот это качество благодарности. And we know that the Supreme Personality of Godhead has 64 qualities. Мы знаем, что Верховная Личность Бога, у него есть 64 качества. And in the Nectar of Devotion it is described that of these first 50 qualities, И в Нектаре преданности описано, что среди первых 50 качеств, which are manifest in the Supreme Lord, которые проявляются в Верховном Господе, they are also manifest in the living entities. эти качества, они также проявляются и в живых существах. In the Supreme Personality of Godhead, they're manifested in full. А Верховная Личность Господа проявляет их в полной мере. He has so many qualities. У него очень много качеств. He has a very beautiful features over his entire body. У него все тело необыкновенно красиво. He's truthful. Он правдив. He speaks very pleasingly. Когда он говорит, то это очень приятно. Highly learned. Он очень учен. These are some of the qualities of the Lord. Это некоторые из качеств Господа. One of these qualities is grateful. И одно из качеств то, что Господь благодарен. The Supreme Personality of Godhead is grateful towards his devotees. Верховная Личность Господа благодарна своим преданным. And the living entities, they may manifest up to 50 qualities of the Lord. И живые существа, они могут проявлять до 50 качеств, которыми обладает Господь. Therefore it is said that living entities can manifest up to 78% Поэтому говорится, of the Lord. что живое существо может проявлять до 78% качеств Господа. Because 64 qualities of the Lord, Потому что есть 64 качества Господа. 50 of 64 is 78%.
А 50, если, ну, как бы доля 50 в 64, это как раз 78%. Prabhupada speaks about this in one lecture. Шрила Прабхупада в одной из лекций говорит об этом. He talks about how Rupa Goswami has analyzed these qualities in Krishna, Как in он nectar devotion. говорит о том, как в нектаре преданности Шрила Рупа Госвами анализирует эти качества Кришны. He says that Rupa Goswami has analyzed that Krishna is 100% Bhagavan. И Шрила Прабхупада описывает, как Рупа Госвами он анализирует и то есть приходит к выводу, что Кришна является на 100% Бхагаваном. And Narayan, he is 94% Bhagavan. А Нараяна это 94%. Он на 94% является Бхагаваном. And Lord Shiva is 84% Bhagavan. А Господь Шива является Бхагаваном на 84%. And all other living entities, А все другие живые существа, all living entities, все живые существа, we are minutely 78% Bhagavan. Minutely. Мы можем достичь максимум 78% состояния Бхагавана. That means when you come to the perfection of life, Это означает, что когда вы приходите к совершенству жизни, when you are actually in the spiritual stage, когда вы действительно находитесь на духовном уровне, then you've got the qualities of Bhagavan in minute quantity. тогда вы обретаете качества Бхагавана в той степени, в которой они вам доступны, ну, максимум. But not all the qualities. Но не все качества, 78%. только 78%. So Prabhupada is specifically speaking about these 50 qualities. И Шрила Прабхупада в особенности говорит об этих 50 качествах. And one of those qualities is grateful. И одно из этих качеств то, что Господь благодарен. So we also have these same qualities as the Supreme Lord, Итак, у нас также есть то же качество, которым обладает Верховный Господь. minutely. Но в той степени, в какой мы можем этим обладать. But the Lord, He manifests these qualities in a very wonderful degree. Но Господь, Он в совершенно необыкновенной степени проявляет это качество. Rupa Goswami describes how Krishna is grateful in the nectar of devotion. В нектаре преданности Рупа Госвами описывает, как Кришна благодарен. Any person who is conscious of someone's beneficent activities, Любой человек, который осознает и оценивает чью-то деятельность, исполненную благо, and never forgets his service, is called grateful. и никогда не забывает служение, совершенного другим, такого человека называют благодарным. In the Mahabharata, Krishna says, В Махабхарате Кришна говорит, when I was away from Draupadi, когда я был на расстоянии от Драупади, she cried with the words, "Hey Govinda!" она плакала и взмолилась ко мне со словами, обратилась ко мне со словами «Хе Говинда». This call from me has put me in her debt. И вот этот зов, он поместил меня I'm in debt, has made me indebted to her. и этот зов, из-за того, что она так обратилась ко мне, я стал ее должником. And that indebtedness is gradually increasing in my heart. И вот этот долг, он постоянно возрастает в моем сердце. This statement by Krishna, is there a door back there that we can close? To get rid of that. А кто-нибудь может быть, там закрыть дверь, чтобы вот эти звуки, они не мешали. This statement by Krishna gives evidence of how one can please the Supreme Lord simply by addressing him. Hey Krishna, hey Govinda. И это утверждение Господа Кришны, оно показывает, как кто-то может удовлетворить Господа, просто взывая к Нему искренне. Хе Кришна, Хе Говинда. The Mahamantra is also simply an address to the Lord and His energy. И Махамантра — это также обращение к Господу и Его энергии. So to anyone who is constantly chanting this Mahamantra, Итак, каждый, кто постоянно воспевает эту Махамантру, we can imagine how much the Supreme Lord is obliged. мы можем представить, как Господь, Он обязан каждому, кто постоянно воспевает Махамантру. It is impossible for the Lord to ever forget such a devotee.
И это невозможно для Господа, когда бы то ни было, когда-нибудь забыть такого преданного. It is clearly stated in this verse И в этом стихе очень четко и определенно говорится, that anyone who addresses the Lord immediately что любой, кто обращается к Господу, attracts the attention of the Lord, он сразу же привлекает внимание Господа. who always remains obliged to Him. И Господь всегда чувствует себя обязанным по отношению к этому преданному. So this is an example of how Krishna is grateful. Итак, это пример того, как Кришна благодарен. Krishna himself is saying, anyone who addresses me, hey Govinda, Кришна сам утверждает, каждый, кто ко мне обращается со словами «Хе Говинда», I immediately feel obliged to such a person. Господь говорит, что он сразу же чувствует себя обязанным по отношению к такому человеку. Someone's crying for the Lord. Кто-то плачет по Господу, обращает к Господу. Just so, this is an example of how Krishna is grateful. Итак, вот пример того, как благодарен Кришна. There are many, many examples we can use И мы можем привести очень много примеров этого. of how the Lord is grateful to the devotee. Как Господь благодарен преданным. There's a very famous quote in the Krishna book Есть очень известная цитата из книги «Источник», where Krishna describes his gratitude to the gopis, где Господь, Он описывает свою благодарность Гопи, where he describes how it's completely impossible for me to ever repay this debt that I have to you. где Он описывает, что это совершенно невозможно для Него когда-нибудь вернуть этот долг. No, I haven't. Krishna says, my dear friends, Кришна говорит: «Мои дорогие друзья, you might be aggrieved by my words and acts, может быть то есть вы сожалеете, и причиной этого сожаления стали мои слова и поступки. but you must know that sometimes I do not reciprocate my devotees dealing with me. I do not reciprocate my devotees' dealings with me. Но вы должны знать, что иногда я не отвечаю на обращения моих преданных. My devotees are very much attached to me, Мои преданные, они очень привязаны ко мне. but sometimes I do not reciprocate their feelings properly. Но иногда я не отвечаю должным образом на их чувства, In order to increase their love for me. для того, чтобы усилить их любовь ко мне. If I can be very easily approached by them, they might think Krishna is so easily available. Если бы ко мне, они могли бы так легко обратиться, то тогда они бы думали, к Кришне так легко подойти и обратиться. So sometimes I do not respond. И поэтому иногда я не отвечаю. If a person has no money, Если у человека нет денег, but after some time accumulates some wealth and then loses it, но через какое-то время все же он накапливает некоторое богатство, а потом теряет это, he will think of the lost property 24 hours a day. он будет думать о том, что он потерял 24 часа в день. Similarly, in order to increase the love of my devotees, Подобным же образом, для того, чтобы усилить любовь моих преданных, sometimes I appear to be lost to them. иногда я устраиваю так, что им кажется, что я потерян для них. And instead of forgetting me, they feel their loving sentiments for me increase. И вместо того, чтобы забыть обо мне, они чувствуют, как их любовь ко мне только усиливается. Do not think for a moment that I have been dealing with you as I do with ordinary devotees. Не думайте даже на мгновение, что мое общение с вами, оно такое же, как общение с обычными преданными. I know what you are. Я знаю, кто вы. You have given up all kinds of social and religious obligations. Вы оставили все свои обязанности и положения, все положения и обязанности. Given up connection with your family. Вы оставили связь со своей семьей. You have come to me and loved me. Вы пришли ко мне из любви ко мне. And I am so much obliged to you.
И я настолько обязан вам, that I cannot treat you as ordinary devotees. что я не могу с вами обращаться так же, как с обычными преданными. Do not think that I was away from you. Не думайте, что я покинул вас. I was near to you. Я был рядом с вами. I was simply seeing how much you were anxious for me in my absence. Я просто наблюдал за тем, насколько в мое отсутствие вы страстно желаете опять увидеть меня. Please do not try to find fault with me. Пожалуйста, не считайте, что за мной есть какая-то вина. Because you consider me so dear to you. Потому что, поскольку вы считаете меня настолько дорогим для вас, Kindly excuse me if I have done anything wrong. если, однако, я что-то сделал неправильно, то, пожалуйста, простите меня. I cannot repay your continuous love for me. Я не могу отплатить вам за вашу любовь. Even throughout the lifetimes of the demigods and the heavenly planets. И никогда не смогу это сделать, даже если для этого будет нужна жизнь полубогов и время существования райских планет. It is impossible to repay you or show enough gratitude for your love. Невозможно отплатить вам или выразить достаточно благодарности за вашу любовь. Therefore, please be satisfied by your own pious activities. Поэтому, пожалуйста, будьте довольны своей благочестивой деятельностью. Please be satisfied with your highly exemplary character. Пожалуйста, будьте удовлетворены вашим поведением, которое в высшей степени достойно подражания. For it is not possible for me to repay my debt to you. Но я не вижу возможным отплатить вам мой долг. That's Krishna speaking. Так говорит Кришна. This is gratitude, Вот такова благодарность. a quality which the Lord manifests so complete in his dealings with his devotees. Это качество, которое Господь в такой полной мере проявляет в общении со своими преданными. The Lord feels so grateful towards his devotees that he himself feels he cannot pay back the debt. И Господь, Он чувствует себя, Он испытывает такую благодарность по отношению к преданным, что Он сам чувствует, что не может этот долг выплатить. Therefore says, please somehow be satisfied with the service that you have. Поэтому Он говорит, пожалуйста, так или иначе оставайтесь довольными тем служением, которое вы совершаете. This is the only way I can pay back the debt. Это единственный способ, как я могу выплатить этот долг вам. Prabhupada also explains this one more point. Шрила Прабхупада также отмечает еще один момент. He says in the first canto of the Bhagavatam, В первой песне Бхагаватам он говорит, he talks about gratefulness. он говорит о благодарности. He says the Lord does not require benefit from anyone besides himself. И он говорит, что Господь не ожидает блага, ни в чем не нуждается ни от кого, помимо самого себя. Excuse me, I missed one sentence. То есть Гуру Махарадж говорит, он пропустил одно предложение. Only fools are ungrateful to their benefactors. Только глупцы, они благодарны своим доброжелателям. The Lord, however, does not require benefit from anyone besides himself, because he is full in himself. Но Господь, ему нет необходимости благодарить или быть обязанным кому бы то ни было, потому что он полон в себе. Still he feels benefited by the unalloyed service of his devotees. Но в то же время он испытывает, то есть он чувствует, что он получает благо от чистого, беспримесного преданного служения. The Lord feels grateful to his devotees for such unsophisticated, unconditional service. И преданный испытывает благодарность по отношению, Господь испытывает благодарность по отношению к преданным за такое чистое и немотивированное служение. And tries to reciprocate it by rendering service. And tries to reciprocate the service to him by rendering service to his devotee. И он отвечает им на их служение, сам также оказывая служение своим преданным. Even though the devotee has no such desire in his heart. Даже несмотря на то, что у преданного сердца нет такого желания. The transcendental service of the Lord Трансцендентное служение Господу is itself a transcendental benefit for the devotee. само по себе является трансцендентным благом для преданного. And therefore the devotee has nothing to expect from the Lord. И поэтому преданному нет необходимости ничего ожидать от Господа. In other words, the Lord reciprocates with service.
Другими словами, Господь отвечает на оказанное служение. Although the devotee doesn't want any reciprocation. Хотя преданный не ожидает, что Господь как-то ответит ему. The Lord feels so grateful Все же Господь, Он испытывает такую благодарность, that the Lord wants to reciprocate and serve His devotee. что Господь, Он хочет ответить преданному и сам служить ему. The devotee doesn't want it. No, I don't want it. Но преданный не хочет этого. Он говорит, нет, я не хочу никакого служения с тебя. We saw last night. Вчера вечером мы смотрели. They don't want. No, don't please, don't give me any booze. Don't give me. Преданный говорит, нет, нет, не делай для меня ничего, пожалуйста, не служи мне. That's not why I'm chanting your name. Это не ради этого я воспеваю твои имена. I'm not asking for anything. Please, no, I don't want anything. Я ничего не прошу, пожалуйста, нет, мне ничего не нужно. But Lord Chaitanya is saying, no, but I want to give. I want to give. Но Господь Чайтанья настаивал, нет, а я хочу дать, я хочу дать. And the devotee is saying, no, I don't want. I don't want. А преданный говорил, нет, я не хочу, мне ничего не нужно. You must. А Господь говорил, ты должен. This kind of relationship exists between the Lord and the devotee. То есть таковы, существуют такие взаимоотношения между Господом и преданным. Because the Lord feels so grateful. Потому что Господь испытывает такую благодарность. One time, Lord Chaitanya, he wanted to go and travel to South India. Однажды Господь Чайтанья, Он пожелал отправиться в паломничество по Южной Индии. And he approached many of his devotees. И Он обратился ко многим из своих преданных. He called them all together, Он их всех собрал, holding them by their hands. и Он держал их за руки. He humbly informed them. И Он смиренно сообщил им, He said, you are all more dear to me than my life. вы все мне более дороги, чем сама жизнь. I can give up my life, Я могу оставить мою жизнь, but to give you up is difficult for me. но оставить вас для меня труднее. That's what Lord Chaitanya was saying to all the devotees. Это то, что Господь Чайтанья говорил своим преданным. You're more dear, even more dear than my life. Вы мне более дороги, чем сама жизнь. Even if I give up my life, that's okay. То есть даже если я оставлю свою жизнь, то есть в этом нет ничего. But to give you up is very difficult. Ничего особенного, но оставить вас это очень трудно. That's how indebted he feels towards his devotees. Вот Господь чувствовал себя в таком долгу перед преданными. He's indebted to them for their attitude of service that they have to him. Он чувствует себя в долгу за их настроение служения, которое есть у них. And one by one he began speaking to the different devotees. И один за другим, то есть он стал обращаться к разным преданным. And he began glorifying the different devotees. И он начал прославлять разных преданных. Began speaking to Lord Nityananda, glorifying Lord Nityananda. Он обратился к Господу Нитянанде и начал его прославлять. He spoke to Srivas Pandit. И он обратился к Шривасе Пандиту. Jagadananda Pandit was there. Джагадананда Пандит также был там. Mukunda was there. Мукунда был там. All these different devotees were present. Все вот эти преданные, они присутствовали. Damodar Pandit was there. Дамодар Пандит был там. And one by one he began speaking about each and every one of them. И Господь начал говорить о каждом из них, об одном, потом о другом. And he was speaking in such a way as if he was disturbed by their behavior. И Господь, Он начал говорить так, как если бы Он был обеспокоен их поведением. But actually he was speaking in this way Но в действительности Он так говорил, because he wanted to glorify them. потому что Он хотел их прославить. Externally he appeared to be disturbed by their behavior. Внешне выглядело так, что Господь обеспокоен их поведением. But all these devotees had so much love for the Lord Но все эти преданные, они обладали такой любовью к Господу, that they were very greatly pained to see Lord Chaitanya's austerities that he performed. что в действительности это доставляло им сильную боль видеть те аскезы, которые совершает Господь Чайтанья. Just like Jagadananda Pandit, he was very pained when he saw Lord Chaitanya performing austerities. Как, например, Джагадананда Пандит, он испытывал сильную боль, когда видел аскезы Господа And Чайтаньи. he's always trying in different ways to make different arrangements to please the Lord, to satisfy his needs. И он всегда старался все так устроить, чтобы удовлетворить различные нужды Господа лучшим образом. Lord Chaitanya wanted to travel to South India, Господь Чайтанья, он хотел отправиться в Южную Индию. and he wanted to perform great austerities. И Господь Чайтанья, он хотел там совершать еще более суровые And аскезы. he didn't want to cause pain to his devotees. И он не хотел, чтобы это доставляло столько боли преданным. By having the devotees see the austerities he was going to perform.
И он не хотел, чтобы преданные видели, как Господь совершает все эти аскезы. So he began pointing out different faults for each one of these devotees. И так говоря, у каждого из преданных он начал отмечать различные их недостатки. Speaking as if they were faults. Он говорил так, как будто они были в чем-то неправы. And that's why he didn't want them to come with him. И таким образом он хотел все так устроить, чтобы они не отправились с ним. He pointed out Lord Nityananda's fault. Он указал на недостатки Господа Нитянанды. Lord Nityananda cheated me. Господь Нитянанда обманул меня. I was on my way to Vrindavan, Я был на пути в Вриндаван, and he completely misdirected me. а он направил меня по ложному направлению. I thought I was going to Vrindavan. Я думал, что я иду в Вриндаван. He took me onto the banks of the Ganga, А он так устроил, что привел меня на берега and Ганги. he told me it was the Yamuna River. И он сказал мне, вот это река Ямуна. And in my ecstasy, I was thinking it was Yamuna, and I was in Vrindavan. В своем экстазе я думал, что это Ямуна, и что я нахожусь во Вриндаване. He cheated me. Он обманул меня. He spoke in this way about Lord Nityananda. Господь Читания так говорил о Господе He Нитянанде. pointed out it was as if it's a fault. Он указывал на это как на недостаток. But actually, he didn't want Lord Nityananda to come. Но в действительности он не хотел, чтобы Господь Нитянанда пошел. He didn't want Jagadananda Pandit to come either. Он также не хотел, чтобы с ним отправился Джагадананда Пандит. He didn't want Damodar Pandit to come. Он не хотел, чтобы с ним пошел Дамодара He Пандит. says Damodar Pandit, he chastises me with like a stick. Он сказал, Дамодара Пандит вообще... Damodar Pandit. Дамодара Пандит однажды отругал меня очень сурово. If he sees any discrepancies in my behavior, he's ready to chastise me. То есть, если как только он видит какие-то несоответствия в моем поведении, он сразу же готов очень сурово ругать меня. So externally he was speaking this way, И так Господь внешне он говорил так. but actually he was glorifying. Но в действительности он прославлял преданных. He was so grateful to his devotees Он был настолько благодарен своим преданным, that he didn't want to cause them pain. что он не хотел причинять им боли. And therefore he was making up excuses why they shouldn't come with him. И поэтому он искал различные причины, поводы для того, чтобы они не пошли с ним. By externally finding fault with them, И он делал это вот таким образом, внешне находя в них недостатки. but in his words, in his heart, he was glorifying them. Но в действительности своими словами, в своем сердце он их прославлял. Because they were on the spontaneous platform of love for the Lord. Потому что они находились на уровне спонтанной любви к Господу. And they could do things on the out of pure, unalloyed love for the Lord. И они могут такие вещи совершать, так себя вести, движимые беспримесной любовью к Господу. So the Lord in this way was glorifying his devotees. И так Господь таким образом прославлял своих преданных. And this is an example of how Lord Chaitanya also feels grateful to by the service rendered by his devotees. И вот это пример того, как Господь Чайтанья, он также испытывает благодарность за служение своих преданных. He's always glorifying his devotees. Он всегда прославляет своих преданных. He's always expressing gratitude. Он всегда выражает им благодарность. How can I ever repay the service that you've rendered? Он говорит, как я могу когда-нибудь отплатить вам за то служение, которое вы совершаете. We're simply using these examples Мы просто используем эти примеры, because as we said, that the Lord manifests these qualities in full. потому что, как уже было сказано, Господь, Он проявляет это качество в полной мере. We're only speaking about this one quality today, gratefulness. И сегодня мы говорим только об одном этом качестве благодарности. We could take all of these qualities and describe all these different qualities and how they manifest in the Lord. Мы можем взять все эти качества, одно за другим описывать их и описывать, как Господь их проявляет. But if these qualities exist in the Lord to such a degree, Но если эти качества проявляются, существуют в Господе в такой степени, then the living entities are also supposed to have these qualities. то тогда предполагается, что живые существа, они также должны обладать этими качествами. In the perfected state, the living entity manifests all 50 of these qualities. В своем совершенном состоянии живое существо проявляет все эти 50 качеств. But in the imperfect state, we should try to manifest these qualities. Но в несовершенном состоянии оно пытается проявлять эти качества. Because they're naturally there. Потому что они естественным образом присутствуют. That's why Srila Prabhupada would always quote that verse from the 5th canto of the Srimad Bhagavatam. Поэтому Шрила Прабхупада часто цитировал текст из 5-й песни Шримад Бхагаватам. Yasyasti bhaktir bhagavachi kinchana savayaguna tatra samasate sura. That all the good qualities will automatically manifest in a devotee.
котором говорится, что все хорошие качества, они автоматически проявляются в преданном. If he engages in devotional service, automatically all these natural qualities that are there within every living being will come out. Если он занят преданным служением, то тогда эти естественные качества, которые присущи каждому живому существу, они проявляются. So it is not artificial for us to be grateful. Итак, для нас быть благодарными – это естественно, это не что-то искусственное. It's a natural quality. Это естественное качество. If we simply speak about gratitude, we should never think that, oh, it's just an artificial thing. Если мы говорим о благодарности, то разве мы думаем, что это что-то поверхностное? As we said, how Srila Prabhupada was so grateful and expressed his gratitude. Как мы говорили уже о том, что Шрила Прабхупада был очень благодарен своим преданным, и он выражал эту благодарность. And he was always thanking his devotees, his disciples. И он всегда благодарил своих учеников. Thank you so much for helping me in this way. Он говорил им: спасибо большое за то, что вы так помогаете мне. As we said at the beginning, that's the nature of the devotee. И как мы говорили в начале, то, что такова природа преданного. Prabhupada says a real devotee is one who doesn't take credit for himself, but always gives the credit to someone else. И Шрила Прабхупада говорит, что настоящий преданный – это тот, кто никогда не приписывает себе никаких заслуг, но всегда считает, что заслуживают другие. So the Lord, He gives the credit to His devotees. Итак, Господь, Он также приписывает заслуги, отдает заслуги своему преданным. He's very anxious to transfer that credit to the devotees so the devotees can be glorified. И Господь, Он всегда исполнен желание эту заслугу приписать преданному для того, чтобы преданного прославили. So we see this quality as we have described. Итак, мы видим это качество, как оно написано. So when Srila Prabhupada was glorified, Итак, Шрила Прабхупада, when Srila Prabhupada was glorified, и когда прославляли Шрилу Прабхупаду, he would diffuse the credit, то тогда Шрила Прабхупада эту заслугу он передавал. just like how we saw it in this quote that we gave. Как вот мы в этой цитате, которую сегодня прочитали, You don't understand? He gave credit to his spiritual master, Шрила Прабхупада, он приписывает заслугу своему духовному учителю. that all of you who come to assist me, and it has all been arranged by my spiritual master. Он говорит: вы все помогаете мне, и все это было устроено моим духовным учителем. He said there could not even be any success if you had not come to help me. И Шрила Прабхупада говорит, что не было бы никакого успеха, если бы вы не пришли ко мне. Prabhupada said that in many different letters. Шрила Прабхупада говорит об этом во многих письмах. He said that there could have been no success in this movement had you not come to help me. Шрила Прабхупада говорит, что этого движения не было бы успеха, если бы вы не пришли, чтобы помочь мне. I can give you one quote. One. Еще одна цитата. Can't find it. Thank you very much for pushing on our book distribution program so enthusiastically. Спасибо вам большое за то, что вы с таким энтузиазмом продолжаете развивать эту программу распространения книг. Kindly offer all the devotees there my deepest gratitude for their wonderful service in this connection. Пожалуйста, передайте мое почтение, мое величайшее почтение всем преданным, которые заняты этим. I understand that you're one of the most staunch supporters and workers for distributing our books. You are one of the most staunch, steady supporters and workers for distributing our books. Я понимаю, что ты являешься наиболее последовательным и стойким, тем, кто поддерживает и развивает распространение книг. And I assure you that this is the highest service to my Guru Maharaj. И я уверен, что это величайшее служение моему Гуру Махараджу. Actually, this is not the quote I was looking for. В действительности, это другая цитата, которую Гуру But Махарадж actually, написал. this letter was written Но это письмо было написано to my temple president. президенту храма, в котором Гуру Махарадж служил. In my first
Prabhupada marathon, during the time of my first Prabhupada marathon. А во время его первого марафона Прабхупады. We had a very, very big book distribution marathon. И в то время преданные распространяли, у них был очень такой замечательный марафон, был распространен. Prabhupada was writing to my temple president thanking him for this service. И Шрила Прабхупада написал вот такое письмо президенту храма, благодаря его за это служение. And he says that please offer the devotees there my deepest gratitude for their wonderful service in this connection. И Шрила Прабхупада говорит, в связи с этим, пожалуйста, передай мое почтение и благодарность всем преданным. Actually, I never even noticed that letter until now. В действительности, Гуру Махарадж говорит, что до этого не замечал. То, что говорит. Prabhupada was offering his gratitude Шрила Прабхупада выражает свою благодарность for our service in my first Prabhupada marathon. за служение, и вот это был первый марафон, Гуру Махарадж. This was the first marathon we had in the temple. It was one of those spontaneous marathons. Это был один из тех первых марафонов, которые преданные имели тогда в храме. Этот марафон был совершенно спонтанным. I remember where I was distributing everything. I remember that marathon. И Гуру Махарадж, он все помнит, как в то время преданные распространяли. We were distributing Lord Chaitanya in 5 features. We were distributing the book called Lord Chaitanya in 5 features. Преданные распространяли книгу, которая называется «Господь Чайтанья в своих 5 ипостасях». It's a book that none of you ever saw, probably. Возможно, никто из вас не видел никогда такую книгу. It was the 7th chapter of Adi Leela Chaitanya Charitamrita. Это была 7-я глава Ади-лилы Чайтанья Чаритамриты. It was before Srila Prabhupada had published the Chaitanya Charitamrita. Эта книга, она была напечатана до того, как была напечатана Чайтанья We Чаритамрита. published this one book, the 7th chapter. То есть это была в одной книге напечатана 7-я глава. We were all distributing those books in the marathon. И преданные во время марафона все распространяли вот эти книги. And our temple president was really pushing us. И президент храма действительно так преданных вдохновлял и подталкивал. Now I can see why. И сейчас Гуру Махарадж может видеть почему. He wanted to get Srila Prabhupada's gratitude. То есть Шрила Прабхупада выражает ему благодарность за это. And Prabhupada was so kind that he offered it to everyone. И Шрила Прабхупада был настолько милостив, что он выражает это почтение каждому. He said, please kindly offer all the devotees there my deepest gratitude. И он говорит, пожалуйста, вырази всем преданным мою глубочайшую благодарность. It's funny, I'm wondering why my temple president never read this letter to me. I'm wondering why my temple president never read this letter to me. И Гуру Махарадж удивляется, почему президент храма никогда ему это письмо не показал, не прочитал. I can appreciate it even more now, 26 years later. И сейчас, спустя 26 лет, Гуру Махарадж оценивает это даже еще больше. So this is one example of Prabhupada's gratitude. Итак, это один из примеров благодарности Шрилы Прабхупады. Prabhupada says here in this another letter, I am so much grateful to you. Шрила Прабхупада в другом письме говорит, я настолько благодарен тебе. How much you are sacrificing for spreading the movement of Lord Chaitanya. Тому, насколько ты жертвуешь всем для распространения этого движения Господа Чайтаньи. I am so much grateful to you for being such a strong soldier and pushing on this movement. Я очень благодарен тебе за то, что ты являешься таким сильным солдатом, продвигающим это движение. Please continue in this way. Пожалуйста, продолжай так же. And set an example to your God brothers and God sisters. И показывай пример своим братьям и сестрам в Боге. Please offer my blessings to all the Los Angeles Prabhus. Пожалуйста, предложи мои благословения всем прабху из Лос-Анджелеса. Prabhupada is calling all his disciples Prabhus in Los Angeles. Вот здесь, то есть последнее предложение Шрила Прабхупада называет прабху всех своих учеников. Prabhupada says, if you can construct a nice temple in Vrindavan for me in this way, I shall be eternally grateful. Шрила Прабхупада в другом письме говорит, если ты сможешь построить замечательный храм во Вриндаване, для меня я буду вечно обязан тебе. In this other letter, Prabhupada says, you are the real representatives of Lord Chaitanya. И в другом письме Шрила Прабхупада говорит, ты являешься истинным представителем Господа Чайтаньи. Without caring for any stable home, Не заботясь даже о постоянном месте проживания, without any thought of personal gain,
не думая даже о том, чтобы лично для себя что-то обрести. You are traveling, distributing Krishna consciousness everywhere you go. Ты путешествуешь, распространяя сознание Кришны везде, куда бы ты ни прибыл. I am very grateful to you for assisting me so energetically. Я очень благодарен тебе за то, что ты с такой энергией помогаешь мне. And I pray to Krishna И я молюсь Кришне, that both of you live for at least 100 years. чтобы вы оба жили по 100 лет. So that you can spread Krishna consciousness to the full extent. Так, чтобы вы распространили сознание Кришны полностью везде. Another example of gratitude. Еще один из примеров благодарности. There's one other one I wanted to read. Есть еще одна цитата, которую Гуру Махарадж хочет прочитать. I am very thankful to Revati Nandan Я очень благодарен Ревати Нандан, for giving all of you nice boys and girls the right instruction. Giving all of you, the boys and girls, the right instruction. который дает вам всем, юношам и девушкам, правильные наставления. I can understand that it sometimes may be difficult Я могу понять, что иногда это трудно, by material consideration for our preaching work there. что иногда с материальной точки зрения в нашей проповеди мы испытываем трудности. I could not bear so much cold even in August. Я не мог даже, то есть в августе там так холодно, что мне с трудом, мне было трудно это вытерпеть. But because you are so much sincere to serve Krishna, Но поскольку вы настолько необыкновенно искренни в своем служении Кришне, never mind a little cold. то вы не обращаете внимания на холод. What is that? И почему это? Only something touching my flesh, that's all. It's only something which is touching my flesh. Потому что холод – это нечто, что просто касается моей плоти. Because you are thinking in this way И поскольку вы думаете таким образом, and are pushing on the mission of preaching work despite any conditions. и несмотря на условия, вы продолжаете продвигать миссию проповеди. Therefore you are getting the best advantage of Krishna consciousness movement. Поэтому вы очень быстро продвигаетесь в сознании Кришны. Because you have worked so hard for Krishna, Поскольку вы так тяжело трудитесь ради Кришны, making all sacrifice, принося все в жертву, without any personal selfish motive. не имея каких-то личных мотивов. Therefore you are making such nice advancement in spiritual life. Поэтому в духовной жизни вы так замечательно продвигаетесь вперед. Thank you very much for helping me in this preaching work. Большое вам спасибо за вашу помощь в этой проповеднической деятельности. May Krishna bless you more and more. Пусть же Кришна благословит вас снова и снова. So, these are examples of Srila Prabhupada and how he was very grateful to the devotees for assisting him in serving the order of his spiritual master. Вот это примеры того, как Шрила Прабхупада был благодарен преданным за то, что они помогают ему в исполнении наставлений его духовного учителя. I have used these examples Гуру Махарадж использовал эти примеры simply to support the purpose that I wanted to speak about today. для того, чтобы поддержать вот эту причину, вот эту цель, которой
почему он хочет говорить сегодня, о чем он хочет говорить, для того, чтобы поддержать это. So that all of you can understand that it is not a very whimsical thing for me to express my gratitude to all of you. Так, чтобы вы все поняли, что это не является какой-то прихотью для Гуру Махараджа выражать благодарность всем вам. Even a little service. Даже за незначительное служение. Prabhupada was grateful even for little service rendered. Прабхупада, он был благодарен даже за небольшое служение. As we read about yesterday, Krishna was also very much appreciative of whatever little service was rendered. И вчера Гуру Махарадж читал о том, как Кришна, он был благодарен даже за небольшое служение, которое было оказано им. Because he was always simply taking the essence of the service rendered. Потому что он всегда берет самую суть служения оказанного. And we were reading yesterday how Krishna would see even a little service was rendered to him, he would make it into a big deal. И вчера мы говорили уже о том, что Кришна, он даже небольшое служение, оказанное ему, представляет так, как будто это нечто очень значительное и существенное. Because whatever service which was rendered sincerely, Потому что какое бы служение ни было оказано, если оно сделано со всей искренностью, even if it was small amount, not great big service, даже если это не какое-то большое служение, но совсем немного, but the sincere desire, yes, I want to serve. но если есть это искреннее желание, да, я хочу служить, I want to do something for Krishna. я хочу что-то делать для Кришны. What greater benediction can one possibly achieve in life И разве может человек в своей жизни достичь большего благословения, than to have such a desire manifest in one's heart? чем иметь в своем сердце проявленным вот такое желание? Just a little desire, I want to do something for Krishna. Просто небольшое желание, я хочу сделать что-то для Кришны. And that comes from hearing about Krishna. И это приходит благодаря слушанию о Кришне. Therefore, we were reading yesterday how Prabhupada talked about the service begins by hearing. И вчера мы читали о том, как Шрила Прабхупада говорит, что служение начинается со слушания. And how important the process of hearing about Krishna is. И насколько это насколько важным является этот процесс слушать о Кришне. Because if you even hear just a little bit, Потому что если мы даже немного услышали о Кришне, just hear, just even a small amount. просто послушали совсем немного. As we said, hearing means that one can act upon what he has heard. Как мы говорим о том, что слушание означает, что человек потом может следовать тому, что он услышал. Even for a moment, if that desire to serve Krishna is awakened within the heart, Даже если на мгновение в сердце пробудится это желание служить Кришне, what a wonderful boon, what a wonderful benediction to receive. насколько же замечательным благословением это является. And one's devotional service can begin. И как только преданное служение начинается, That is described as the beginning of devotional service. именно вот тогда оно начинается. И описано, что именно вот в этом начало преданного As служения. we have heard. После того, как мы услышали. And once devotional service begins, И как только преданное служение начинается, then immediately we have an opportunity to capture the attention of the Lord. сразу же мы обретаем возможность привлечь внимание Господа. When one captures the attention of the Supreme Lord, И если человек привлекает внимание Господа, the Lord will immediately become grateful whatever service is rendered. Господь, Он будет выражать благодарность за любое служение, которое оказано. Especially that service which is rendered to his devotee. В особенности за то служение, которое оказано Его преданным. The Lord feels so grateful to the service rendered. За это служение Господь испытывает такую благодарность. So, therefore, I wanted to take advantage of today. И сегодня Гуру Махарадж говорит, что я хочу воспользоваться возможностью. If I was to express gratitude to everyone, it would not be possible, one by one. И если бы он взялся выражать благодарность каждому, то это было бы очень, невозможно. When Lord Chaitanya would speak, glorifying his devotees, he would speak sometimes as if he had 5 or 10 mouths. Но Господь Чайтанья, когда Он прославлял своих преданных, то Он так говорил, что казалось, что у Него 5 языков. That's how he would glorify his devotees. Вот так Он прославлял своих преданных. I can't do that.
Гуру Махарадж говорит, я не могу так. I'm limited by this one mouth. Он ограничен одними устами. But with this one mouth, I feel the need to express my gratitude. Но вот этими одними устами он чувствует необходимость выразить благодарность. Because not only have so many of you come here together to hear, Потому что не только вы все приехали для того, чтобы сегодня слушать, but you've also taken up this service to Krishna and Lord Chaitanya and Srila Prabhupada. вы также все приняли служение Господу Кришне, Господу Чайтанье и Шриле Прабхупаде. And therefore, once having taken up this service, И поэтому однажды, приняв на себя это служение, if I can somehow encourage you to continue with this service, если я буду продолжать вас вдохновлять в этом служении, this will also make me even more grateful. то This will make me even more grateful. тогда Гуру Махарадж сам будет испытывать еще большую благодарность. I'm not speaking just simply to my disciples. То есть сейчас он не обращается только к своим ученикам. I'm grateful to all of you Он благодарен всем нам, that you have given me the opportunity to be in your association. что мы даем ему возможность общаться с нами. And for all of you who are taking up and seriously taking up the mission of Srila Prabhupada. И за то, что все преданные, они так серьезно приняли миссию Шрилы Прабхупады. And that I cannot, as I said, possibly one by one begin naming all of you. И как он уже сказал, что возможно, если он будет к каждому обращаться, к одному за другим, то он не сможет всех назвать. And if I start, then I'll have to be fearful. И если он начнет, то это будет, то есть он, that I may name some and may miss some others. То есть он боится, что кого-то он может пропустить, кого-то он назовет, а кого-то пропустит. Just like Lord Chaitanya, sometimes when he would go to travel, Как, например, Господь Чайтанья иногда, когда он отправлялся путешествовать, and the devotees, they would all want to go with him. А все преданные не хотели отправиться с ним. And Lord Chaitanya would be so afraid to pick somebody to go with him. И Господь Чайтанья, он так боялся выбрать кого-то из них, чтобы кто-то пошел с ним. Because he knew if he picked somebody, Потому что он знал, что если он кого-то из них выберет, then what would happen with everybody else? то что произойдет со всеми другими. Because he didn't want to take many with him. Потому что он не хотел брать многих с собой. So one time all the devotees, they were standing around him saying, please, Однажды в один из дней все преданные, они окружили Господа I Чайтанью, can go with you. I can show you the route that него you're traveling. говорили, пожалуйста, я могу отправиться с тобой, я могу показывать дорогу. But Lord Chaitanya said, no, I cannot take anybody from among any of you. А Господь Чайтанья сказал, я не могу взять никого из вас, But he was afraid потому что он боялся. that if he picked one and left somebody else behind, Выберет одного, а кого-то оставит, it may cause them pain. то тогда это причинит им такую боль. So similarly, I'm afraid to begin glorifying. Таким же образом, Гуру Махарадж, он так боится начать прославлять. There's so many I could be glorifying right now. Хотя прямо сейчас очень многих преданных он может прославить. Because I see the sacrifice you're making. Потому что он видит, как преданные, какое жертвоприношение преданные совершают. Just as Krishna says, how can I possibly repay you for these sacrifices? Точно так же, как Кришна говорит, как я смогу платить за эти жертвы. I'm also thinking, what can I possibly do to repay? И также Гуру Махарадж думает, что я могу сделать для того, чтобы отплатить. So I'm simply trying to offer something in return with the gratitude that you've expressed to me today. И сегодня он просто пытается что-то вернуть вот за ту благодарность, которую преданные выражали ему. In this humble attempt to express my gratitude to all of you. Вот в этой смиренной попытке выразить благодарность всем вам. Thank you for helping me Спасибо за то, что вы помогаете мне. in serving the order of my spiritual master. И служите наставлением моего духовного учителя. I'm grateful to all of you. Я очень благодарен вам всем. Thank you very much. Спасибо большое.
What is next? Что следующее? Вопросов не будет. No. Что следующее? То есть Пуджа Ниранджана Махараджа ки. Так, скоро. К сожалению, он такой большой, что его невозможно вынести. Не будет.
Будет говорить слова, а мы будем повторять. Он говорит сразу. Последний раз вокруг целого.
Теперь стоит поклониться. Сейчас начнется наиболее ответственная часть программы, и она листок, плод, воду, подарок, что угодно. И когда вы будете давать подарок или цветы, что-то Гуру Махараджу, Гуру Махарадж предполагается, что будет давать вам по кусочку торта. Пожалуйста, там входные выстроитесь, пожалуйста, как мы договаривались. Значит, условия таковы. Первыми проходят матаджи. И когда они проходят, никто здесь не кланяется. Все кланяются потом, когда уже пройдут дальше. Здесь нужно сделать проход, и очень широкий. Потому что матаджам придется проходить здесь. Пожалуйста, сделайте здесь очень широкий проход. Все места хватит. Очень широкий проход, пожалуйста, еще больше. Длинный широкий проход, пожалуйста, сделайте, пока вы не сделаете, ничего не начнется. Отодвиньтесь немножко назад.
Fortunately, we do have one common God. Coach, tell me. Pizza. Yes. Слышу горячий. Кто сделал? Надо сама. Неплохо. Горячий. Покора for devotees. For whole devotees. Oh, really? For all the devotees? Yeah. This? Yeah. Really? Yes. Everyone gets one? Yes. Like this? Yeah. Yeah, big. What else are the devotees getting? What else are all the devotees getting? Sadhu, something, you know, this. I don't know very well. All right. How are we going to distribute this? After all devotees go in here and take this one after one. From me? How do you like? What's hot? What's hot? This one is. What?
Yeah, this. I want to know what else the devotees are going to eat. The devotees were made for the devotees. That's not hot. Yeah, it's cool. It's cold. Why did you ask? Ask what else was made for all the devotees. No, without cheese. I think it's this or that. I think that. This? Sorry, this one. Yeah. This. Горячий? Горячий. Тоже это все горячее. Also, this. This devotees are going to eat this too, huh? Yeah. 2 kinds. 2 kinds of Swami. Yeah. Well, this is spiced very nicely. Who made this? Anand? Yeah, Amanda. So much curd. So much curd in all the preparation? It's 2 kinds of sweets. To the devotees? Yeah. Afterwards. Is there something about the drink? Сварить. This is all the devotees too? Oh, this is No. Adalakshmi just brought. No. It is bringing in the feelings. Something hot to drink? Yeah. What's spinach in Russian? Шпинат.